Здравствуйте, скажите, пожалуйста, какая будет ваша реакция, если в России запретят пользоваться интернетом? Ничего, мне кажется, нельзя сделать. Ничего не сделайте. Даже котиков в инстаграме будет нельзя выставлять. Телеграм и ватсап уже с 1 сентября могут быть нам недоступны. Те половиной тысяч материалов, о которых идет речь, уже запрещены и заблокированы. Слушайте, скоро нам, нам и дышать заблокируют. Ситуация очень плохая и дальше будет только хуже. Украина перекрыла воду нам. Наше водохранилище, с которого питался Донецкая Макиев, начало резко высыхать. Все, все, бамбалея, воды нет. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ті каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Ми розкажемо і покажемо всі ті теми, в яких росіяни обов'язково мають ставити свої 5 копійок про наше з вами майбутнє наговорити брехню і вкинути декілька іпсо. Тож ми тут для того, щоб ви ніколи не вірили недостовірній інформації брехні про нас. І для того, аби спонукати вас нам допомагати захищати інформаційний простір нашої країни. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал «Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. І звісно, будьте з нами для того, аби насолоджуватись від того, як наші вороги дуже незадоволені, що ми все ще сам на сам не лишаємось. І росіян найближчим часом готують вже до найкращого. Тут соцопитування провели, і тема наступна: що буде, коли в Росії заборонять використовувати Використовувати інтернет, ну в тому сенсі, що раз і інтернету немає відповіді, що як і завжди нічого не можна зробити, що хочеться, звісно, виконувати відеозвінки аби бачити людей, використовувати це не політично, бо росіяни ну постійно знаходячись навколішках, ну намагаються якось щось, але не виходить. Раніше, каже, ми і Ютубом користувалися, але тепер і цього не можуть зробити. Жодного разу. Жодного, Я не можу пригадати жодного прикладу, коли б росіяни поборолися за свої права і свободи. І подивіться, як же легко вони і зараз кажуть і розуміють, що будуть ставати як Іран, як Північна Корея, але зробити раби нічого не можуть. Яка буде ваша реакція, якщо в Росії запритят користуватися інтернетом? Якщо просто запритять, ну yeah. я не знаю. Ничего, мне кажется, нельзя сделать. Ничего не сделайте. Ну да. Ну, это, вообще он нужен для того, чтобы что-то найти или там с кем-то связаться. Угу. Позвонить может? Да, по видеозвонку. Вот у меня Мне просто... не просто по телефону будете звонить. Ну, все равно как бы видите этого человека хочется. А зачем? Вы ну... встретитесь заодно. А в том-то и дело, что нет такой возможности. А где он у вас? Вообще за границей. <laughs> за границей. Так не надо общаться с людьми, которые за границей. Почему? Это семья. А -а -а. Это братья, родные, дети. приезжать назад. Ну, закрыть вот интернет для того, чтобы э, на зарубежных сайтах не сидели, понимаете. Вот, вот это, да. Да вы тоже за? Да, конечно. Вот Ютуба чтобы не было. Ну, не знаю, я лично сам в Ютубе сидел раньше. Теперь-то не сидите хоть. <laughs> ну нет, конечно, вы не уже закрыли. Ну, а вы поэтому я... не пользуетесь. Нет. Ну, правильно. А, я искал, как сделать, допустим, такую-то запчасть или угу. как починить одно, второе, третье. Это нет. отечественные машины, они не будут ломаться. Сложный вопрос, на самом деле. Вы на какой машине ездите? Я? Ну, вообще, на Аке. Аке? Да. Тем более, она не ломается. Она не ломается? Она ломается? Она не ломается. Она ломается. Скоро вы пересядете на Жигули. Нет, вот Жигули точно нет. Подождите. На вас, я имею в виду. Да, но. Купите ладу Веста. Она не ломается. Дорогая, да. Хорошая, но дорогая. Хорошая, лучше других намарок. Ну вот вы что бы лучше взяли? Весту или BMW? Ну, наверное, Весту. Весту, конечно. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, какая будет ваша реакция, если в России запретят пользоваться интернетом? Ну, будет плохо. Почему? Потому что интернет нужен всем. Кому нужен? Ну, людям, ну, оставь, чтобы вам, общаться, чтобы находить его, нужную информацию. Оставим его в государственных структурах, оставим платежной системы и мессенджер, собственно, оставим. Вот. Ну И, и будет как в Южной Корее, да, в Северной А что плохого в Северной Корее? Ничего. Тем более, какая будет ваша реакция в таком случае? Если ну, все вы... удивятся сначала. Угу. Потом привыкнут принципе, это будет так хорошо. Как посмотреть? Для каждого по-своему. А для вас? Да мне без разницы, что у меня есть, что его нет. Тогда, в принципе, может быть и хорошо. В принципе, может и хорошо. Что не будет интернета. Да, может быть. Все, хорошо. Большое вам спасибо. Всем привет, ребята. Ну что, как здесь с WhatsApp, да? приплыли. Ну и телеги тоже будет. А не забывайте, что без телеграмма мы не зайдем в ТикТок. И ТикТок у нашего кирдык. Скоро. Ну что, заставляет нас дать теперь Макс. Программка надзиратель. Там нет никакой конфиденциальности, там ничего не зашифровано, как в WhatsApp. Короче, мы и так под колпаком, а там ху, все на блюдечке. И мы это и враг народа. Друга оскорбил, плати за этот, блин, штрафы. Слушайте, скоро нам дышать заблокируют. Предлагаю остаться на WhatsApp, на VPN, да? Я вот, допустим, на УП не сижу в Ютубе. Да я с Ютуба вообще дня не уходила. Для меня он не заблокирую, Я смотрю там все. Потому что Рутуб, что наши придумали, у меня полная. Наши ничего нормально придумать не могут. Не могут. И никогда ничего не придумают. Вот только слежка тотальная, да? Скоро будет как время Стали, Сталина. У -у -у -у. И черный воронок меня увел. Та -та -та -та. До речі, як би це смішно не було, але свобод в Росії стає ще менше. Знаю, знаю, ви і так в принципі в шокові, які свободи, як це менше, але це не менше. Нещодавно держдума в третьому читанні проголосувала законопроект, який забороняє і карає за пошуки екстремістських матеріалів, за використання VPN і не тільки дуже складний цей законопроект. Навіть самі творці і автори не розуміють. Але вже все це тепер закон. Тож тіктокерша, коментуючи цей законопроект про заборону використання VPN в Росії, каже, що якщо його використовувати VPN, то ти потрапляєш під вже статтю абсолютно серйозно. Навіть котики в інстаграмі це правда не можна буде виставляти, і все це чекає на росіян вже у вересні. При тому, хитрість цього законопроекту цього закону продумана таким чином, що під його дію потрапляють абсолютно всі росіяни. Стоп, то ГУЛАГ это вже не теория, ГУЛАГ это практика участной России. А знаете, какой прикол сейчас? Сегодня утром пришел новый законопроект, который вообще запрещает использование ВПН и налагает штраф. То есть, если ты через VPN скачиваешь или заходишь там, где все запрещено, ну, типа это же считается экстремистским, все, ты попадаешь под статью, которая вот. В первом чтении утвердили, и все уверены, что к сентябрю этот законопроект войдет в силу. То бишь, даже котиков в Инстаграме будет нельзя выставлять. Что думаете? До речі, а вы знали, что даже в самопроголошених недреспубликах, таких как ДНР и ЛНР, в том числе є есть свои тикток-блогеры. Так вот, они тоже анализируют, что и Телеграм, и Ватсап, и все-все-все социальные сети уже с 1 вересня будут. Прикольно. Ані води в Донецьку, ані телеграму. За прослуховування деяких музичних треків можна буде потрапити під статтю. Це правда. Екстремійські, екстремійські співаки і пісні. Господи, як цікаво, ми живемо. Послухав під статтю. Тому треба перевіряти, чи є музика, яку слухають росіяни, слухають мешканці тимчасово окупованих територій, бо на них, на жаль, теж буде діяти це законодавство. І треба все це вичищати, бо якщо великий брат побачить. Ну, далее, вы, разумеется, бода на параловке. Телеграм и ватсап уже с 1 сентября могут быть нам недоступны. Но дело в том, что это еще не все. Если вы вдруг будете искать кое-какую информацию, в том числе и музыку, то за некоторое прослушивание треков и так далее, вам может грозить штраф. Все вполне реально. Более подробно сейчас послушаем. Можно ли искать и слушать экстремистские треки. Вот тут внимание, нужно проверить, не находится ли тот трек, который вы хотите послушать в списке запрещенных. Если он там находится, то действительно его намеренный поиск и прослушивание, использование будет считаться нарушением закона. Если вы случайно где-то что-то посмотрели или послушали без умысла, то никаких санкций не последует. И вообще, те половиной тысяч материалов, о которых идет речь, уже запрещены и заблокированы. Встретить их на легальных просторах интернета практически невозможно. І на Донбасі серйозні реформи. Ні, воду так і не дали, але заборонили правітельству ходити у відпустку. Так-так, наказ дав сам чіпу Шилін, при тому, що це виглядає як максимальний стіп, адже підуть вони у відпустку чи не підуть. Це ніяким чином не допоможе повернути воду людям. Бо до цього треба як мінімум будувати наново. Таму, яка буде постачати цю воду, але ага. чи Пошилін він же такий мати квартиру, відправити дітей за кордон, доньку оселити в Дубаях. Це можна. А от відпочивати правительству десь поза межами Донбасу ні, то будемо чекати наслідки цього великого рішення, як скоро знову не буде води. Денис Владимирович Пушилін запретив уходити в одпуск членам правительства. Непонятно, панято як допоможу воді. Поехали, поддохнули. Там, по очереди, может, как-то отпускать, чтобы не все вместе. Что Тоже понять можно, жара такая, хочется на море. Может, может забронировался кто-то номер в Седово. Но, как по мне, это все проблему не решит. Проблему с водой решить очень просто. Набрали бы меня, спросили, я вам сказал еще года два назад, и сейчас бы уже этой проблемы не было. Почему вы стесняетесь звонить? Я не знаю, номер же мой есть. В телегу напишите, ладно, я там отвечу голосовым, договоримся. В общем, по воде. Давайте начнем сначала. Когда э, Украина перекрыла воду нам, наше водохранилище, с которого питалась Донецкая Макеевка, Макеев, начало резко высыхать, прям очень быстро. Это в начале спецоперации. Я прям помню, в этот момент там воды оставалось прям ненадолго, и это был бы реальный коллапс. Вообще не было воды. Ни раз в три дня, ни раз в сколько-то дней. Это вот это был бы, была бы жесть. Э, были приняты срочные меры, э, правильные. Это построить первый водовод. Кто помнит, тот помнит. Его провели с нижней крынки, начали закачивать сюда воду, все, проблема там на 50%, наверное, решилась. Но в тот момент нужно было сразу же начинать строить водовод с дона. Для чего-то подождали очень долго, начали строить водовод с дона. Почему-то из железных труб, я не знаю, почему это дольше, их варить нужно, а пластиковые просто паять. Возможно, из-за большого диаметра. Может быть, так, такого большого диаметра пластиковых не бывает просто, не знаю. Вот. Начали делать э, этот водовод, Закончили его, но понимая даже, что э, когда вы его даже закончите, все равно воды хватать не будет, уже было сразу же начинать строить следующий. Почему-то его не начали строить. Сейчас там что-то на нижней крынке расковыряли э, этот э, болото, чтобы там течение лучше было. Но мы же понимаем, что это по щеке ладошка или как это пословица называется, это ни о чем, это вообще непонятно. Ну ладно, сделали и сделали, там пару квартир еще с водой побудет пару дней. Что нужно сделать на данный момент? Единственный выход, я вам гарантирую из ситуации, это просто берем, делаем три проекта на три водовода с Дона в Донецк, не связанных между собой ничем. Просто три проекта. Объявляем тендер на эти три проекта, выбираем самых достойных строителей, кандидатов, даем им бабки, я думаю, бабки вообще сейчас у нас не проблема. Копейки эти водоводы обойдутся в наших бюджетах. И просто они строят водоводы и дают какую-нибудь хотя бы 2-3 года гарантию и обслуживание их. Все, вопрос решится. Три независимых водовода, три независимые компании. Нагнали кучу техники, копаем траншею, ведем сразу до конца, не ждем, пока кто то спаяет трубы. Следом идут люди, паяют трубы, а уже на обратном пути, когда вода пойдет, эти экскаваторы просто засыпят эту траншею. Все быстро, четко и понятно. Все остальное, ребят, это бессмысленно. До речі, блогеры блогери діляться із нами дуже цікавими чутками. Он, донецька блогерка, прости господи, розповідає про те, що ходить один слушок, що вода буде йти один раз в три дні, і що це нібито правда? Ми і справді бачили декілька джерел цієї інформації. тож це дуже схоже на істину. Все, води не буде, ніяких офіційних заяв, звісно, немає і не буде. А от як діяти далі? Що робити? Адже ситуація максимально погана. Зараз, місяці, а може стати навіть ще гірше. Ніхто навіть не намагається вирішити це питання, каже блогерка, так? А все інше, те, що не вирішується 11 років, ви просто не помічали? Ну що, ребята, ніколи такого не було. І знову. Вчора, значить, я услышала слух. Всі услышали? Услышала слух, щоб мені не розказували, що я там даю неправдиву інформацію або ще щось. О том, что... Э, сейчас сразу просто на нее вешаю ярлык на эту информацию. Но мы проверим. Мы проверим. О том, что с субботы вода будет идти один раз в три дня у нас в Донецке. Все, все, бамбалея, воды нет. Э, я сейчас мониторю. Вот целый день сижу и мониторю, мониторю, мониторю информацию. Пока ничего нигде не было, ну, типа как бы официального заявления. Тянут до последнего, видно. Официальное заявление о том, что будет реально вода один раз в три дня, но мне тут скинули документик, ну опять-таки нет печатей, нет ничего, то есть верить ему я не могу и просто опять-таки декларирую вам о том, что это слух, опять-таки будем проверять, будем ждать и проверять, что с 21 июля у нас вода в Донецке будет один раз в трое суток. Как дальше быть? Я не знаю. На то, что вчера опять-таки люди говорили, да, ситуация очень плохая и дальше будет только хуже. Мне самое интересное то, что не происходит никаких попыток решить этот вопрос. Просто все как будто как замолчат. Ну понятное дело, потом проще опять обвинить за суху. Там вода испарилась, ветер подул и все в Питер на Москву. То есть Донецкие воды по этому поводу не осталось. Скважин не бурят, ничего не делают, хотя в принципе засуха во всем виновата. Как быть дальше? Непонятно. Весь мегаполис остается без воды на длительное время. Ждем зиму. Ждем зиму. Кто там говорил, что было лето засушливое? Спасибо вам, ребята. Спасибо. Нужно молиться. Кто знает молитвы на привлечение от дождя? Пожалуйста, скиньте в комментарии. Будем молиться, потому что это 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 просто беда. Я даже не знаю. Решать, к сожалению, решать задачу я так поняла, никто не собирается. Ждем, ждем подтверждения подачи воды один раз в три дня. Ну, от як то так. Мирного неба вам и і води в крані. Здоров'я і води в крані. У мене тепер буде нове, нове ну, как, Какая ситуация, такие пожелания. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, не збувайте, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику і всю команду YouTube каналу Курбанова Лайф. Всі наші реквізити, які завжди ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.